вы имеете в виду пожар, да, в доме? Ну, конечно, это ужасно, что такое произошло. Ну, как бы все ужасно, и Майдан, и война, и вообще, надеюсь, это больше у нас не повторится никогда. Честно, уже плохо помню, как бы год прошел, как-то это все вместе наваливалось, ну, поэтому это все ужасно было. Я помню, что там произошло. То есть было столкновение между сторонниками России и сторонниками Украины. Но в любом случае это трагедия была, что погибли люди в Доме Профсоюзов. Но опять же, у меня неоднозначное к этому отношение по одной простой причине. Потому что я, как бывший работник пожарной охраны, я видел кадры из Дома профсоюзов, то есть видел последствия всех этих вещей. У меня сразу возник вопрос, что это, ну, я не могу сказать, что там подстроено, не подстроено. Но все-таки кто-то был в этом замешан, и какие-то были использованы, ну, я не могу сказать, что там были использованы какие-то там горючие вещества или что-то, но что-то в этом присутствовало. Ну, профсоюзное что-то сгорело, это самое. Смотрю просто новости, смотрю, это самое, возмущаюсь, что, что у нас делается в нашей стране. Я, конечно, помню, что была демонстрация, да, и столкнулись... Противоборствующие силы, ну, в связи с чем пострадали люди. Да. Я знаю, что здесь была ситуация, когда тоже пытались подобную акцию организовать. Вот. И было приятно, что в Запорожье ее подавили просто гораздо быстрее и с меньшими путями.